привет! С вами телестудия «Товарищ» и я, Миша Бахчев. Сегодня в нашем эфире лучшие номера отборочного тура всероссийского конкурса юных талантов «Синяя птица». Помогут нам выбрать эти номера члены экспертного совета. Руководитель вокальной студии «МИГ» Дворца детского и юношеского творчества Ирина Валерьевна Жданова. Художественный руководитель музыкального театра «Задумка», заслуженный работник культуры Елена Геннадьевна Колотовкина. Председатель экспертного совета, заслуженный артист России, председатель Самарского отделения Союза театральных деятелей России Владимир Александрович Гальченко. А поддерживать наших юных конкурсантов будут юнкоры телестудии «Товарищ». А в соседней студии уже готовится следующий участник. Привет, как тебя зовут? Откуда ты приехала? Привет, меня зовут Таня Биланова, я из города Самара, и мне 15 лет. Скажи, это твой первый конкурс? Нет, это не первый мой конкурс. А вообще сложно на таких конкурсах выступать? Ну, присутствует волнение, но с каждым разом его все меньше и меньше. Ну что ж, успехов и удачи. Привет, Таня. Расскажи, чем ты сегодня хочешь удивлять наших членов жюри? Я хочу спеть песню, которая называется «Твоя земля». Молодец, Таня. Удачи тебе. Мы болеем за тебя. Спасибо. Если звезды освещают тебе путь, все плохое позади оставь, забудь. В мире так много суеты, остановить можешь ты и твои мечты. Мы сотни тем, стихов и сказок позабыли нас совсем. Летать во снах мы разучились перемен. В сердце пойми себя и в душу загляни, с улыбкой верю я. Мы каждый золотая рыбка, вся земля может быть твоя. Слезы сердце ослепит, мой свет в глазах. Все ответы нам даны на небесах. Чтобы сказали нет войне, песню оставим на земле. Только верь ты мне. Мы сотни тем, стихов и сказок позабыли нас совсем. Летать во снах мы разучились перемен. В сердце пойми себя и в душу загляни, с улыбкой верю я. Мы каждый золотая рыбка, вся земля может быть твоя. Твоя. Пойми себя и в душу загляни, с улыбкой верю я. Мы каждый золотая рыбка, вся земля может быть твоя. Спасибо. Татьяна, благодарим тебя за выступление и спасибо, что вы взяли такую красивую песню «Твоя земля». Успехов тебе, удачи в «Синей птице». А у нас в соседней студии мой коллега Илья Драгон с новым участником. Привет, как тебя зовут? Сколько тебе лет и откуда ты к нам приехала? Здравствуйте, меня зовут Александра Канаева, мне 7 лет, и я из города Новокуйбышевск. Ты так сегодня красиво, интересно выглядишь. Скажи, это как-то связано с твоим номером? Очень хорошо связано.
Ну слушай, ты сегодня так креативно выглядишь, я думаю, тебе это сегодня очень поможет, и ты сразишь наповал всех в зале. Удачи! Спасибо. Здравствуй, Саша, ты сегодня такая красавица. Расскажи нам, пожалуйста, о своем номере. Я исполню в деревне ежики. Это очень русский народный номер. Ощетинился, как еж, лес на островке. В лесу ходит лесовоз по реке. У серебряной воды сосен стройные ряды. Да деревня на бугоре, в деревне ошики. Да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит. А по дороженьке, да на свидание добрый молодец спешит. Вспоминает нынче дед юные года, как он с девушкой гулял у пруда. Как на тройке удалой он с невестой молодой всю деревню проскакал. В деревне ошики, да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит. А по дороженьке, да на свидание красная девица спешит. Ух, он горышко зелья выпил тоже всласть. Жизнь, как бурная река, пронеслась. На полях туман, как дым, хорошо быть молодым. Эх, юной жизни только раз. В деревне ошики, да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит. А по дороженьке, да на свидание чья-то молодость спешит. Старичок сидит, а по дороженьке, да на свидание чья-то молодость спешит. Ты большой молодец, ты видишь, как тебя целая студия приветствует. Давайте еще раз поддержим. А расскажи, пожалуйста, пение — это единственное, чем ты увлекаешься? Или ты, может быть, еще увлекаешься танцами? Потому что сейчас было просто потрясающее исполнение. Я увлекаюсь бальными танцами, вокалом, английским и плаванием. Какая ты молодец. Спасибо тебе большое. Давайте послушаем мнение экспертного совета. Сашенька, ты такая умница, от тебя исходит столько энергии положительной. Ты прям как солнышко яркое, всех нас тут зажгла, озарила. Большое тебе за это спасибо. И даже не смутилась, когда там запуталась в шнуре, забыла тексты. Молодец, как настоящий боец, как настоящий артист, продолжила так же ярко свое выступление. Молодец, успехов тебе. Спасибо тебе большое. А мы с вами ожидаем следующего участника. Привет, как тебя зовут, сколько тебе лет? Меня зовут Аглая, и мне 8 лет. Скажи, а что ты сегодня будешь показывать нашим экспертам? Я буду показывать академический вокал и неаполитанскую народную песню. Скажи, сейчас в основном в моде эстрадные песни, и академический вокал можно встретить редко. Но тебе это как-то мешает? Или наоборот, тебе становится еще интереснее петь? Мне становится еще интереснее петь. Ну что ж, я очень люблю академический вокал, и поэтому желаю тебе удачи. Ты очень оригинальная, и я думаю, у тебя все получится. Спасибо. Здравствуй. Здравствуйте. Расскажи, пожалуйста, почему ты решила выбрать именно такой номер? Потому что мне очень нравится академический вокал, и мне очень нравятся итальянские песни. Отлично. А мы все желаем тебе удачи, и каждый из нас тебя поддерживает. Спасибо большое.
per scapazzero, a così dolce le botte, ma la bella giorno e notte, se ben scure mi starà, tiritombo, le ole ole ole, tiritombo, la riova. Tiritombo, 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 le ole ole ole, tiritombo, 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 la riova. Что ж, одно удовольствие было слушать тебя, твое исполнение. Это был просто потрясающий номер, и я думаю, что один из самых интересных. А что же скажет экспертный совет? Аглая, большая молодец ты, что берешь такой сложный жанр. И поскольку ты находишься только в начале пути творческого, да, мы тебе желаем и в дальнейшем совершенствовать и оттачивать свое академическое вокальное мастерство. И отдельное спасибо за живой аккомпанемент. Спасибо. Ну что ж, а в соседней студии уже готовится следующий участник. Привет, как тебя зовут, из какого ты города? Привет, меня зовут Аня, я из города Самара. А сколько тебе лет, Аня? Мне 14. Скажи, что ты сегодня будешь нам показывать? Стихотворение. А какое? Какое? Белое, без рифмы. Ну что ж, я думаю, что белое стихотворение у нас в студии еще никто не читал, и поэтому это будет выглядеть очень оригинально и интересно. Поэтому я желаю тебе удачи, ты огромный молодец. Спасибо. Привет, Аня, я тебя уже очень давно знаю как просто замечательного чтеца. И расскажи, пожалуйста, какое именно белое стихотворение ты сегодня хочешь нам прочитать? Вообще, я очень люблю стихотворения про войну и особенно варварство, но я поняла, что это стихотворение не подходит для конкурсной программы, и поэтому я буду читать стихотворение стих про стих. Что ж, Аня, давай удиви наших зрителей, потому что я точно знаю, что это стихотворение просто волшебное. Я в театральном обучался. Стихи умею я читать. Нас там учили очень даже. И я правила усвоил все. Вначале надо быть спокойным, размеренно повествовать и быть загадочным, но в меру, чтобы интрига между слов. И со всезнающей усмешкой смотреть на зал, как на детей. Мол, я-то понял, я-то знаю тупую легкость бытия. Затем интригу потихоньку необходимо нагнетать. И делать это надо плавно и с поворотом головы. Произносить слова быстрее, в ноте, как бы повышать, все выговаривая четко, не запинаясь, не бубня рукой, вот так вот помогая, показывая как бы, что накал страстей уже в процессе, что кульминация вот-вот распростерши руки к залу, слова чеканить словно шаг, что буква каждая слетала орлом двухглавым с языка. И даже если будут слюни, так это даже хорошо. Ты в образе, не замечай их, ты дождь, ты вихрь, ты артист. Потом делить слова на слоги. Орать да так, что вздрогнул зал. Внезапно. Только громкий шепот. И будет он мощней, чем крик. Как только перешел на шепот, еще раз крикни, чтобы у всех дыхание перехватило. А сам что дальше вспоминай и... Пауза. Ты вспоминаешь и дальше... Вот, еще одна. Офигеваешь как бы сам, как классно ты сейчас орал. И оборот избавить нужно. Слова раздельно говорить. Все так же четко, но
раздельно, выдавливая как бы их. Дышать при этом нужно часто, как будто после боя ты, как будто 1000 километров бежал по лесу с рюкзаком. Еще при этом очень важно, что происходит на лице. Глаза на мокром месте. И брови, чтоб вот так. Слова все тише, реже, даже проникновеннее куда. Мурашки побежали, чтобы, и чтоб слеза. Когда финал уж очевиден, закрыть глаза и голову спустить на грудь, чтоб зритель понял. Конец стиха. Аплодисменты. Спасибо, Аня. Хочу добавить от себя, что я уже не первый раз слышу этот стих в твоем исполнении, и каждый раз я слушаю его как первый. А что же скажет нам экспертный совет? Экспертный совет скажет, что не совсем у меня пропащий день, оказывается, сегодня. Иногда выходят ребята, которых приятно слушать. Поскольку я в нашем экспертном совете отвечаю за художественное слово, то, Анечка, ты мне сделала праздник. Это и было и грамотно. В этом была и ирония к тому, о чем ты рассказываешь, добрая ирония. В этом была и, в общем-то, любовь и признательность тому актерскому делу, про которое ты рассказываешь. То есть ты была осознанным чтецом в данный момент. Спасибо, молодец. А у нас на связи Илья Драгон из соседней студии со следующим участником. Привет, как тебя зовут? Откуда ты приехал? Здравствуйте, меня зовут Абдуллаев Интигам, я из города Тольятти. Вот ты сейчас выступаешь первым. Скажи, как у тебя вообще настрой? Ты готов? Конечно. Ну что ж, тогда я тебе желаю удачи. Иди побеждай. Привет, Интигам. Расскажи, пожалуйста, что ты сегодня исполняешь? Я исполняю итальянскую песню «Джамайка». Отлично. Мы все желаем тебе удачи. Quando mi sembrava di bruciare sotto il tuo bel sole ardente, sai che mi potevo dissettare presso l'acqua di una fonte, ma come potrò dissettare l'arzura di questo mio cuore che dalla passione d'amore sento bruciare. Giamaica, t'ho lasciato un giorno per sfuggire alla sua bocca inaridita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Quel volto di mistica donna, quegli occhi di finta Madonna, che tutti tradisci ed inganna, non so scordare. Giamaica, sotto il tuo bel cielo tropicale voglio vivere e morire. Giamaica, Giamaica,
Ну что ж, а я передаю слово нашему экспертному совету. Интигам, спасибо тебе огромное за выступление. Первому участнику, наверное, очень сложно начинать конкурсную программу, но ты справился с волнением, показал свой талант, и спасибо тебе огромное. Пусть «Синяя птица» будет началом твоего творческого пути. А наш следующий участник уже совсем скоро появится на этой сцене. Привет, как тебя зовут, сколько тебе лет и откуда ты приехала? Привет, меня зовут Милослава Бренкова, я из города Самара, мне 11 лет. Скажи, это твой первый конкурс? Нет, А ты вообще готова морально выйти на сцену и показать свои силы? ну, готова, только волнуюсь. А кто тебя сегодня поддерживает? Мама и педагог. Ну что ж, тогда я желаю тебе удачи, и я надеюсь, что у тебя все будет хорошо. Давай, 5. Ничего не бойся и не волнуйся. Спасибо. Привет, Милослава. Расскажи, пожалуйста, что вы сегодня со своей командой исполняете? Народную песню «Их матушка». Отлично, мы желаем вам удачи и удачного выступления. Эх, матушка, грустно мне, боярыня, скучно мне. Ой, да люли, боярыня, скучно мне. Резво ноженька болит, ох, ретивое сердце щемит. Эх, матушка, грустно мне, боярыня, скучно мне. Я за этой за тоски, да ох, возьму в руки гребешки, возьму в руки гребешки, расчешу кудри виски. Эх, матушка, грустно мне, боярыня, скучно мне, расчешу кудри виски. Я ох, да поеду в Балушки, как в этих балушках сидят девки да вокружка. Одна девка лучше всех, после доли всех. Эх, матушка, грустно мне, боярыня, скучно мне. Время молодцу жениться. Ох, пора ехать, ехать со двора. Пора ехать со двора к Настасьину двору. Эх, Настасья, эх, Петровна, отворяй-ка ворота. Я бы рада отворила, буйный ветер в лицо бьет, буйный ветер в лицо бьет, мелким дождичком сечет. Эх, матушка! Такое веселое и звонкое исполнение. Спасибо вам огромное. А мы слышим мнение экспертного совета. Милослава, ну, во-первых, браво вам хочется сказать. Да, аплодисменты. Замечательное трио, и аккомпаниатор у вас шикарный, и очень приятно видеть своих однокурсников по институту. И очень здорово, что спустя столько лет люди занимаются, в общем-то, той профессией, на которую и учились. Милослава, ну а я вам желаю успешного прохождения дальнейших туров «Синей птицы», потому что все шансы на победу у вас есть. Спасибо. Удачи вам. Спасибо большое, продолжайте в том же духе. А наша студия готовится к приему следующего участника.
Привет, как тебя зовут? Сколько тебе лет? Откуда ты приехал? Меня зовут Лев, я из города Самары. Скажи, Лев, а что ты привез сегодня к нам на конкурс? Я привез свою добрую маму и своих отзывчивых и очень любящих учителей. А какой у тебя номер сегодня? Какой у меня номер? Академический вокал, конечно же. Скажи, вот ты занимаешься академическим вокалом, а любишь ли ты какие-то другие жанры вокала? Джаз, рок, например? Очень люблю, например, вот джаз. Очень. Ну что ж, ты очень интересный, веселый мальчик. Я думаю, благодаря этому ты выйдешь и победишь. Давай я пожму тебе руку. Удачи, все получится, не волнуйся. Спасибо. Здравствуй, Лев. А какую песню ты сегодня будешь исполнять? Верни мне музыку Бабаджаняна. Отлично, мы все тебя поддержим, мы желаем тебе удачного исполнения. Вслед за мной на водных лыжах ты летишь, за спиной растаял след от водных лыж. Ты услышь их музыку, слышь, как от волшебного смычка такая музыка. Уведу тебя от дома, уведу, на виду всех знакомых уведу. Уведу на радость и беду, одной натянутой струной мы связаны с тобой. Ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки доска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Никогда не возвращусь я, никогда, никогда не запоет уже вода. Без следа, все смыло без следа. Ложь не нужна, ей грош цена, струна оборвана. Ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки доска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Верни мне музыку, без музыки доска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Музыка. Как долго ты занимаешься вокалом? 3 года. Что ж, это было просто прекрасно. А что думает наш экспертный совет? Лев, ну мы благодарим тебя за исполнение. Ты очень сценичный парень, потрясающе смотришься со сцены, хорошо на ней держишься. Единственное, что я бы поправила, что не совсем это академический вокал, это такой у тебя получился некий микс академ с эстрадой все-таки. Но очень здорово, что ты с такой любовью, теплотой и добротой отзываешься о своих преподавателях, которые тебе по жизни даны в помощь и которые тебе помогут добиться высоких результатов. Цени это и много работай. Спасибо тебе. А у нас в соседней студии мой коллега Илья Драгон. Как тебя зовут? Откуда ты? Привет, меня зовут Алиса, я из города Новокуйбышевск. У тебя такой необычный вид сегодня. Скажи, это как-то связано с твоим выступлением? Конечно, я выступаю в роли француженки. А ты будешь петь на французском языке? Да, я буду петь на французском. Ну что ж, тогда у тебя все получится, ты очень красиво выглядишь. Удачи! Спасибо. Ну вот из соседней студии мы уже узнали то, что будешь исполнять песню на французском языке. Расскажи, пожалуйста, как она называется? Она называется «Падам-падам». Спасибо, мы желаем тебе удачного выступления. Спасибо.
Cette terre qui m'obsède jour et nuit, cette terre n'est pas née d'aujourd'hui. Elohim, c'est loin d'où je viens, traînée par sa mine musicienne. Injuste c'était mieux rien à faire. 5 fois j'ai voulu convaincre toi, mais il a coupé la parole. Il parlait toujours avant moi, et sans moi, couvre ma voix. Padam, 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 il arrive en courant dire moi. Padam, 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 il me fait le coup doux, souviens-toi. Padam, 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 c'est un œil qui ne montrait de doigt, et je traîne après moi comme de drôle d'erreur. C'est terre qui sait tout par cœur. Elle te rappelle-toi des amours, rappelle que plus que c'est un sourd. Et y a pas de raison pour t'en pleurer pas, avec tes souvenirs sur les bras. Et moi je revois ce qui restait, mes 20 ans font battre tambour. J'aime-moi sentir battre des gestes, toute la comédie des amours sur cette terre qui va toujours. Padam, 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 des jetons, des cartons et jouets. Padam, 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 de toujours qu'on achète au brebis. Padam, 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 j'ai vu tu au voilà pas baguette, et que ça coûte tomber juste au couvert de roue sur l'air qui m'a reconnu. Écoutez les chailloux qu'il me faut, comme si tout mon passé dévalait. Faut garder nos chagrins pour après. J'en ai tout un sauvage sur cette terre qui bat comme un corridor pour moi. Спасибо тебе за потрясающее интересное исполнение, Алиса. А скажи вот, пожалуйста, ты учишь французский язык? Нет, я не учу французский язык. То есть ты его просто для песни, да? Да. А я передаю слово нашему экспертному совету. Алиса, я хочу отметить твои актерские способности, потому что любой выход на сцену, неважно, поешь ты, читаешь стихи, танцуешь, или играешь ли на каком-нибудь инструменте, это акт искусства, то есть акт энергии, исходящей изнутри человечка. Я, когда слушал эту знаменитую песню «Пиаф», я вспомнил о том, что ее называли воробушком, и ты такой воробушек замечательный. Ты очень хорошо словила вот этот импульс настроенческий этой песни. Я думаю, что есть смысл попытаться на следующих этапах «Синей птицы» побороться за победу. Спасибо. На этом все. С вами была телестудия «Товарищ» и я, ее ведущий Миша Бахчев. До новых встреч. Пока!